Добрый день, уважаемый зритель. С 31 декабря по 10 января у нас проходит акция «Купи проект» со скидкой 40%. Для того, чтобы получить такую скидку, вам необходимо зайти на сайт проектмангал.ру, выбрать необходимый вам проект, оформить заказ и в комментарии написать промокод со словом НГ 2022. Поздравляем всех с наступающим Новым годом, желаем счастья, здоровья и успехов. И на банную печь с камином будет полностью из шамотного кирпича. Вот из такого. Но он будет, правда, еще фигурный выпиливаться. Это мы все выпилим. Ну, здесь, короче, много. Очень много кирпичей. Там порядка 2500 пойдет. Второй день. Вчера мы выложили черновой рядок камина и черновой банной печи. Сейчас продолжим.
Добрый день, уважаемый зритель. С 31 декабря по 10 января у нас проходит акция «Купи проект» со скидкой 40%. Для того, чтобы получить такую скидку, вам необходимо зайти на сайт проектмангал.ру, выбрать необходимый вам проект, оформить заказ и в комментарии написать промокод со словом НГ 2022. Поздравляем всех с наступающим Новым годом, желаем счастья, здоровья и успехов.